E Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров вважає, що Росія не повинна йти на односторонні поступки, аби ЄС і США скасували санкції. За його словами, у цьому питанні необхідно влаштувати баланс інтересів, адже нікому не хочеться відчувати шкоду насамперед економічну, яку намагаються нанести західні партнери. Лавров зазначив, що Росія хоче співпрацювати, але на рівноправних началах, щоб зі сфери зовнішньої політики пішла ідеологія і не було спроб жертвувати економікою заради досить сумнівних односторонніх геополітиків Политических силой. Нет никакого результата, потому что изменить нашу позицию э, хотят, но э, в какую сторону? Нам говорят, вот если вы поможете урегулировать кризис на Украине, мы отменим санкции. Давайте мы вот вам выставим критерии. Вот вы сделаете один шаг, обеспечите, чтобы ополченцы пустили наблюдателей на границу с Россией, э, ну и так далее и тому подобное. Мы отвечаем очень просто, что мы не будем выполнять и не будем согласовывать никакие критерии, никакие условия такого, такого рода. Мы, наверное, более чем кто-либо другой делаем для того, чтобы кризис на Украине был урегулирован. Мы Украину не можем потерять, потому что Украина все-таки это не группа лиц, которые совершили переворот и захватили власть. Украина – это не те нацисты, которые продолжают маршировать и в Киеве, и в других крупных городах, которые прибегают к там вандализма, разрушают памятники и воспевают гитлеровских приспешников. Украина – это народ, который для нас самый близкий, братский народ, народ, который имеет с нами общие корни, исторические, культурные мировоззренческие, если хотите, цивилизационные, не говоря уже о языке и литературе.